Вот что бывает, если неправильно сделать камин, если нет мозгов и нету рук. Просто взять, руки оторвать и больше никогда не подпускать к дымоходам, к дымовым трубам, дымовым каналам, вообще к строительству чему-то подобного. Ребята, всем привет, с вами трубочист Алекс. Сегодня у нас осмотр дома. Позвонил человек, сказал, что у него есть камин, но камин не работает. Соответственно, мы сюда приехали, сейчас пойдем в дом, будем смотреть камин. Уже все сделано, камин в облицовке стоит. Высота, я насколько вижу, там метров 12 должна быть у трубы. Внизу стоит камин. Почему не работает, сейчас мы все выясним, что там не так. И потому что из трубы, как из камина, говорит, человек дует прямо из вентиляционного отверстия, из конвекционного. Вот, сейчас мы войдем в дом, там все посмотрим, выясним. Собственно, за всем процессом наблюдать, что как. Вот, а я буду вам стараться все как-то рассказывать. И в принципе оно так и было, да? Давно въехали, в принципе? Въехали, зимой прошлой уже дуло. Ага. Я заклеил скотчем просто. И вот сейчас все понятно. Все. Наверх можем как попасть? Через кабинет на 3-м этаже. Отлично, хорошо. Там. Вот это надо, конечно, будет искоргаситель поменять. Но это самое меньшее пока что из этого. Он вермикулитовый, тут все просто. В канал посвети мне. Я думаю, что Да. Так, шибер. Да. Шибер, молодцы, конечно. Саморезы собрали трубу. Труба выходит вот здесь, сейчас я ее гляну отсюда сверху. Что мы здесь увидели на кровле? Я думал, здесь шахта открытая, но здесь шахта не открытая. Соответственно, поскольку труба вставлена в шахту, в большую шахту достаточно, шахта во внешней стене дома, шахта не утеплена. Соответственно, из нее дует вовнутрь. То есть холодный воздух, и он, соответственно, засасывается в дом, потому что в доме нету приточной вентиляции, соответственно, есть только вытяжная. И из этой холодной шахты в дом затягивается холодный воздух. То есть это стандартно. Воздух, а именно низкая температура засасывается. То есть идет воздухообмен через это вентиляционное отверстие, и поступает холодный воздух в дом. Труба вставлена снизу, она вставлена по конденсату, сверху она вставлена по дыму. Какой-то шездец. Сейчас я вот туда вот так вот еще сделаю, вот так вот вниз. Да. Там какой-то герметик торчит. Кто эту трубу собирал, просто взять, руки оторвать и больше никогда не подпускать к дымоходам, к дымовым трубам, дымовым каналам, вообще к строительству чему-то подобного, к печам. То есть сделали какие-то непонятные мне люди. Главное, для чего они это делают, тоже мне непонятно. Ой! Отверстие, шахту утепляем, накрываем все сверху. Это то, что касается по шахте. То, что по камину, понятно, что и по трубе по самой, собственно говоря. Я могу представить, что за сталь. Единственный вопрос, сколько она может прослужить. Потому что качество самих труб, они вставлены сначала по конденсату, потом собраны по дыму. То есть это нехорошо. Плюс саморезы. Это вообще нехорошо. То есть люди, которые это делали, они понятия не имели, что они делали и зачем. Это по самой трубе. По камину. То, что сверху есть вентиляция, это хорошо. Это охлаждение того пространства, где стоит сама топка. Но туда воздух должен попасть. А отверстий больше нету. Соответственно, в облицовке нужно что-то делать. Облицовки камня? Да, либо каким-то другим способом. А вот те отверстия, которые наверху там 6 Это оттуда выходит. Вот короб – это замкнутое пространство. Туда воздух должен зайти. Откуда он должен сходить? Откуда-то извне. Тем более тут все это утеплено, там вата с фольгой. Тоже такой самый бюджетный вариант. То есть самое дорогое из этого – это только топка. Даже камень, он не столько стоит. Вот, а уж материал на утепление, там вообще какие-то копейки, не знаю, там в 5000 уместились, наверное. Вот, и поэтому, собственно, объем воздуха будет очень сильно уменьшен, и не будет вы даже не почувствуете, даже если будет какой-то воздухообмен здесь внутри короба, вы этого даже не почувствуете. Прекрасно, Александр. Все, хорошо, я все понял.
неразрешимых задач нету, все можно сделать. А здесь ручка такая должна быть. Ну, не рука, это не сказать. Здесь ручка, она такая П-образная, она сюда вот вставляется. А у идила, да, должна быть. Ну, собственно, они ее пришли. Ломать. Все, мы посмотрели, вы все сами слышали. Собственно, вопросов, ну, у меня немного, у заказчиков, естественно, вопрос один, потому что у него из камина, вернее, даже не из камина, у него дует из вентиляционного отверстия, которое сверху. Вот, и оттуда дует холодный воздух, который есть в шахте, стоит. Вот, потому что шахту не заделали. О чем хочу попросить строителя. Ребята, не надо лазить туда, в чем вы вообще не понимаете. О чем я хочу просить монтажников. Ребята, если вы не знаете, как делать, позвоните мне, я расскажу, как делать. Вот, если вы в чем-то не уверены, напишите мне, позвоните мне, я все вам расскажу. То есть я, естественно, не единственный человек, который может вам это рассказать, но я один из тех, кто вам это может рассказать, как делать. Если у вас не хватает бюджета, не беритесь за это. Если у вас не хватает мозгов, не беритесь за это. Если у вас не хватает еще чего-то, там, не знаю, инструмента, материалов, тоже не беритесь за это. Лучше никак не сделать, чем сделать вот так, как на этом объекте. Потому что достаточно хорошая топка, хорошая облицовка, симпатичная, но камином, не то что камином, а в принципе и в доме находиться плохо. Потому что дует холодный воздух, это очень, очень плохо. И скотчем приходится заказчику заклеивать эти отверстия наверху. Вот, поэтому, ну, то есть принимайте это все во внимание. Это очень серьезные вещи, и просто в погоне за прибылью, там, за любой копейкой не стоит это делать. Вот, ну а для всех остальных, ребят, спасибо, что были с нами, спасибо, что смотрите меня. Те, кто не подписался, обязательно подписывайтесь, там пальцы вверх ставьте. С вами был Трубачист Алекс, пока.